задел шапку Будённовку. Денис шапку одел. Ну и кто? И Будённовку. И говорит, Денис, Я пьяный, напился. Напился когда, да? Скакай на лошадке, Дениска. Да, ну а пьяный пухой, боже. Бабы идут. Бабы идут с фабрики, Он саблю бросает и курит. И курит такой, как будто скромный. Говорю, ну, прибаба говорит, я прыгаю. На лошадке не буду прыгать. Он бездит, нахуй там. Как взял саблю? Саблю ты как взял? Бездишь. Пластмассовую мою, детскую. Ну. Будённовку. Как начал там прыгать по всему озеру? Это ладно. А где малютки были? Мне приснился Денис во сне в Будённовке с саблей. Нашел Будённовку все дома. Саблю детскую. Говорит, Денис, надо снимать клип. Клип. Ваша клип мне, блядь, нахуй надо. А у Дениски было в детстве лошадка такая вот деревянная. Он прыгал или нет? Лошадка. Было, конечно. Была у Дениски лошадка? Да. Да, было. Вот я во сне его увидел с лошадкой и с саблей. Я оделся красиво, канадский, а ты кричишь «Канада». У меня розовый такой комбинезон, Канада. Маленький шакальчик Лёх, видишь? Маугли такой был. То ли там он был. От волка маленький ребенок такой шакальчик. Это Дениска, шакальчик маленький. Да не маленький шакальчик, извини меня. Когда я научила. Марин, а зачем ты научила, как устав мне говорит? А зачем ты Дениса научила говорить? Я говорю, как, Костика? Меня обязана научить его было говорить. Первый раз я с Денисом познакомился. Маринка парашютистка, вот что померла это. Да. Тыква. Дениска там с ними сидел на озере. Потом к Дениску пришел в футболке охрана. Охрана. Он, да, в охране ходил, да. Охрана. И пришел с полторашкой пива. Подбежали дети с Солнечной. Одному ребенку было 9 лет, другому 10. Маленькие дети. Говорят, ну, да. Дениса лезут. Говорят, Дениска. Посмотри, какой там утка плавает. Дениска пошел утку. Они пиво украли, полторашку у Дениски. И стали пить. Стали пить. Дети 9 лет, 10 лет. Стали пиво пить его, полторашку. Я этого не буду. Я уйду. Я ему всегда денег давала. Извини меня. Всегда денег давала. Что давала? По шее. А сколько выбьет? Сколько украдет у мамы с папой? Он крал? Маленький крысенок? Да. Крысенок, значит. Марин! Но ты сам первый увидел, что... Марин, а знаешь что? Марин, я можно на то? Можно сказать? Вы первый раз меня на утро пригласили, и я увидела там этих... Дениска. И мы идем летом. Ноздря пьяная идет. Я говорю, одень лифчик, тварь. Это Ленка Акулиха. Говорю, одень лифчик на озере. Дениска идут ей. Ей похера.
А как я думала? И дети выскакивают с этой солнечной на велосипедах. Дениска, Дениска! О, Санбой и Дениска. Дениска, вот как любят дети Дениса. Ну, извини меня, Гена, Ген. А тебе это я даже сказала, ты очень умный человек. Да. Согласись со мной. Спасибо, конечно. Если бы я не был иногда бывает у тебя. Я не знаю, ничего не знаю. Я...